Что у тебя там щелкает? Виктор, что у тебя внутри головы, а? Что у тебя внутри головы находится? Так что это что за механизм? Что он у тебя трещит-то постоянно, а? Виктор, ты объясни мне-то, вот. Ну что у тебя там трещит-то внутри головы? Так тут ты прям, блядь, такой жуткий звук, пиздец. Так. Вот когда рядом с тобой сидишь, так, прям вообще просто жуткий звук. Так. Но причем, ну этот звук у тебя, когда ты пьяный. Вот когда ты пьяный, у тебя этот звук есть. Когда ты трезвый, у тебя звука этого нет. Когда ты пьяный, он у тебя есть там. Вот, вот прям вот отсюда. Прям где-то вот отсюда. Вот этот звук идет. Слышишь? Ну я-то откуда знаю, Ну ты его вообще слышишь? нахуй. Нихуя ты его не слышишь, нахуй. В тот момент, когда этот звук есть, нахуй, ты вообще нихуя не соображаешь. Ты даже разговаривать не можешь, когда у тебя этот звук есть, нахуй. Ты даже что попало начинаешь говорить, нахуй. Невнятные какие-то речи начинаешь говорить, нахуй. Даже, блядь, вот телефон даже, нахуй, неправильно писать начинает, нахуй. Время даже, блядь, неправильно показывать на телефоне, нахуй, когда ты, нахуй, тебя трещит. А ты представь, я вот сижу так, во сколько? В 5 утра я встал, так вот с 5 утра я вот этот звук сижу и слушаю, так он у тебя откуда-то вот отсюда, вот отсюда, вот, из подлобной части откуда-то вот отсюда, вот. И прямо вот, знаешь, это не придуманный звук, не откуда-то записан из головы идет. Так ты вообще его сам слышишь? Нет, походу ты его не слышишь нихуя. Ну ты вот представь, так я вот 2 часа... А, нет, я его вчера этот звук еще слышал. И сейчас слушаю этот звук. Но он вообще прям ужас какой-то. Это у тебя мозги так скрипят, что ли? Не знаю. Как могут мозги скрипеть, нахуй? Блин, надо в интернет зайти, посмотреть. Ну, блин, это А жутко. вот спроси, вот Это спроси. жуткий звук такой, вообще капец, нахуй. И что так страшно? А ты посиди 2 часа, послушай, как мозги скрипят на весь дом. Причем не убавить это и не выключить. Даже вот я вот с тобой сижу, разговариваю, ты вот пока говоришь что-то, они не скрипят. Как только ты до 30-20 секунд отключился, они сразу скрипеть начинают. А ты попробуй звонить. Мозгам твоим позвонить, Да. ну не получится, потому что твои мозги не отвечают. А, а его нет, да, Тебя? и телефона. Да почему нету? Вон он лежит возле компьютера, твой телефон. Я его еще вчера у тебя забрал. Ты что забыл, что он Он в у 3 часа он ночи у... начал бабушке звонить. В 3 часа ночи бабушке звонить надо. Он что, забыл, что ли?